Опані Нова рубрика Глобальний контекст» наживо на прямому каналі у цей вечір. Ізраїльський військовий експерт Давид Гендельман на живому зв'язкові з нами. Рефтов Давиде, спасибі велике, що знаходите час бути з нами. Раді вас бачити. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ми хочемо, якщо можна, і наскільки можна важливих подробиць, що відбувається станом на зараз у взаємостосунках Ізраїля і Катара на тлі удару по представникам Хамасу ну, і ситуацію в газі, спробуємо розділити ці два питання і настільки наскільки можливо розлого від вас почути ситуацію. На данный момент конкретных подтверждений либо отрицаний по результатам операции еще нет. Известно, что было убито несколько родственников и помощников лидеров Хамаса. По самим лидерам Хамаса пока еще нет ни подтверждения, ни отрицания. То есть результаты еще ждем, хотя Хамас сам, в принципе, уже отрицает, что кто-то погиб. Но Хамас это недостаточно надежный источник, поэтому ждем. Хотя, в принципе, в Израиле оценка уже, что, возможно, действительно результаты хуже, чем планировались, но мы еще подождем. Дальше насчет отношений между Израилем и Катаром. Понятно, что сейчас Катар оценивает свои убытки, говоря в кавычках, и рассматривает различные ответы, которые, скорее всего, будут находиться в различных дипломатических, юридических, политических сферах какой-то прямой ответ не ожидается. В принципе, Катар это не какая-то военная держава, от которой можно было бы ожидать военного ответа. Возможно, они стараются в том числе подать в международный суд, плюс создать какую-то коалицию из арабских стран с целью повлиять на то, чтобы они ухудшили свои собственные отношения с Израилем, плюс, возможно, усилится пропаганда через ту же аль и так далее. Короче, на эту тему ждем. Конкретно насчет операции в Газе. В принципе, сейчас продолжается подготовка к операции лестницы Гидеона-2 по захвату города Газа. Пока еще предварительный этап. То есть авиационные удары, в первую очередь, против высотных зданий, которые Хамас использует для размещения наблюдательных и огневых позиций. Плюс продолжается эвакуация населения оттуда на юг сектора Газа. Сейчас по оценкам Эвакуировались примерно 200 тысяч, так как там, в принципе, больше миллиона. Что займет некоторое время, пока основная часть эвакуируется. Короче, пока идет подветовка. На данный момент обстановка примерно такая. І якщо говорити от знову ж таки про евакуацію, про гуманітарну ситуацію у Газі різні сповіщення надходять, де в цих сповіщеннях правда, бо правда кажуть завжди десь посередині, але ми хочемо від вас почути от про гуманітарну ситуацію саме, бо іноді її змальовують як катастрофічно. Катастрофической ситуации нет. Израиль сейчас на фоне подготовки к операции на наоборот усиливает э, поставки гуманитарной помощи в газу. Если по оценкам для удовлетворения нужд нужно примерно 100 с чем-то грузовиков в день, то Израиль сейчас допускает примерно 300. То есть именно с тем, чтобы улучшить ситуацию, причем основная часть из этого идет именно в южную часть. Тектора газа, где должно быть размещение дополнительных жителей, которые эвакуируются. Также туда Израиль провел, восстановил, точнее, две линии водопровода. Короче, плюс доставки десяток тысяч палаток и так далее, расширение гуманитарной зоны. Идет подготовка к тому, что наоборот, не допустить гуманитарной катастрофы. И обеспечить, разумеется, никто не собирается обеспечивать пятизвездочный отель, но минимально необходимо международным конвенциям условия. Израиль вполне сейчас намерен обеспечить, но проблема сейчас в плане эвакуации мирных жителей как раз со стороны Хамаса. Хамас всячески препятствует эвакуации, требует от жителей, чтобы они не эвакуировались, оставались в городе Газа, потому что таким образом они могут использоваться Хамасом как живой щит. Ну, короче, посмотрим. Кроме того, еще раз надо напомнить, это уже происходит второй раз. Первая эвакуация жителей города Газа происходила еще в конце 23 -го года, когда израильская армия первый раз захватывала город Газа. Потом в ходе очередного прекращения огня израильская армия туда вышла. Короче, сейчас идет это второй раз. Израиль, насколько можно, Рається якраз улучить гуманітарну ситуацію? Да а от яким чином Хамас і його представники можуть впливати і впливають на мешканців в тому контексті, щоб вони залишилися і нікуди не їхали з газу? Це перша частина питання. А друга, якщо от є такі мешканці, які просто хочуть лишатися і не хочуть їхати, то як з ними працювати? Она ответить на вторую часть сначала. Часть жителей действительно не хочет эвакуироваться. В прошлый раз тоже примерно 200-300 тысяч из более чем миллиона остались на месте. Есть люди, которые, несмотря ни на что, все-таки не хотят оставлять свои дома даже с риском разрушения и прочего. не хотят эвакуироваться и все. В принципе, по опыту мы знаем, что можно воевать и в таких условиях. Разумеется, это сложнее, но в любом случае это не основная часть этого дела. 200-300 тысяч рассеянных по территории, другое дело больше миллиона, там бы это было сложнее. Еще от того, как Хамас препятствует иногда чисто физически, задерживает людей, ставит заставы на дорогах и так далее. Понятно, что они стараются это делать так, чтобы израильская авиация не ликвидировала эти заставы. Тем не менее, пока де-факто Хамас в этих районах является властью, у него есть возможности препятствовать. Плюс он ведет пропаганду постоянно, Раздаются в том числе фальшивые карты якобы от лица армии обороны Израиля, которые показывают, что есть новая гуманитарная зона на западе города Газа, хотя на самом деле ее там нет. То есть, тем образом они хотят обмануть население, сказать, можете переместиться прямо в городе западнее, израильская армия позволяет это. Можно сказать, что вы эвакуировались, но на самом деле нет. Израильская армия требует идти на юг. Короче, все и пропагандистские и прямые... Фізически методи, наскільки можна хамас питається прип'ястить? це те і в кінці 23-го года. Ну так як ми відділи, бальбальшанство все таки евакуювались? Ну посмотримо, хто буде на раз. Коли ми читаємо в іншаземній пресі матеріали, де кажуть, що Ізраїль застосовує такі конструкції лінгвістичні: що зрівняти з землею газу це метафора, чи це дійсно от трансляція мілітарної компоненти, яка буде впроваджена? чистого. Я напомню, в тех районах, которые были заняты последние месяцы, еще до начала операции «Колесницы Гедона-2», в основном действительно были массовые разрушения. Но опять же из-за чего? Потому что Хамас массово использует застройку жилых кварталов в качестве военных объектов. Во-первых, большинство зданий, как обнаружилось, были заминированы. Ставятся минные ловушки. Кроме этого, в жилых домах устраиваются огневые наблюдательные на другие позиции. То есть, кроме этого, под очень большим количеством домов ХАМАС устроил туннели для перемещения боевиков, для складирования вооружений и так далее. И часто их просто невозможно уничтожить без разрушения на поверхности. Короче, ХАМАС много лет всеми силами превращал жилые кварталы в укрепрайоны. районы. Атистуна за де ізраїльська америка воюють проти таких укрепрайонів, але в основному приїзд протягом масових розрушень. Споглядаємо за подіями й ваших у тому числі. Давид коментарі будемо залучати за цей живий етер з нашої польдоської диторії. Пасиві велике Тада, Раба. шалом ізраїль, загізунд. Хай все буде добре. Давид Гендельман, ізраїльський військовий експерт, з нами наживо.